Всем доброго славного дня, Green Lounge, тест-драйв компании электромобилей мира. Моделька сегодня у нас Evolute iSky. Добро пожаловать. О, присиделись чуть вверх, хорошо. Начинаем нашу, так сказать, тестовую поездку. Включаем. Это память у сидений, которые предыдущего владельца, так сказать. Я понимаю. Да. Теперь регулируйте сиденье под себя. Под себя, понятно. Да, то есть эту руку туда, там. Нет, разберитесь. Удобнее так. Вот, да. То есть надо руку опустить глубоко Так, вниз, и теперь тогда. поднимаем. Да. Так, еще можем поднять. Так, я вижу кромки капота. Отлично. Так, километр. Так, это в процентах заряд, я так понимаю. Да. Вот левый. Вот это 87% заряд, да? это пробег остаточный. Это остаточный пробег. Ну, сидеть здесь достаточно удобно. Салон большой. Единственное, что, конечно, сильно завален зад. Обзор назад не очень хороший. Но зеркала боковые большие, поэтому при определенной привычке большие задние зеркала обеспечивают достойный обзор по бокам. Хорошо. Переключаемся на режим езды, драйв. Да, сцепления здесь нет. Надо нажать тормоз. Вот, на тормоз нажать, просто. Да, нажал. Нет, вот, это тормоз. Ага. Угу. И теперь драйв. Нет, так на тормоз нажать и держать на тормозе. Держать Да. на тормозе. Теперь драйв. Вот это N. Нейтраль. И еще раз. Все. И драйв. Да. Все. Движение. Ну, как-то странно, очень тихо. Не бублит выхлопная система, не жужжит двигатель. Ничего вообще. Очень интересно. Очень интересное ощущение. Как какой-то космический корабль. Обзорный тур по Green Lounge с точки зрения удобства гостей, которые приезжают на выходные дни, также происходит на эко-туре на электромобилях. Да, на электромобилях мы тестируем и выясняем мнение водителя о том, насколько удобно пользоваться электромобилем.